Господи, котята, не переживайте, пожалуйста, я не сопьюсь, все хорошо. Ты очень похож на Гогена. Бля, понимаете, ребят, гены пальцем не проткнешь. Ну не проткнешь гены пальцем. Это мой брат, что мне с этим поделать. Milky Way. О, Боба, привет тебе, Milky Way. Давай. Региночка, тебе тоже сладкий привет, пламенный. Ты дура. Ебать. Ебать. Это прям диагноз. На самом деле, дурость, это даже прикольно. Хуже быть скучной. Скучной, нежели быть дурой. Блять, выключите интернет у этой бабы. А где Лёша? Что с Лёшей? Лёша вроде бы как дома. Забрал ключи, пошел домой. Сейчас поставим, у нас колонка. О, Сережка, привет. Все хорошо, все хорошо, все хорошо. Как твои дела? Правильно, ебать. Вот все верно ты говоришь. Ебать, правильно я все говорю. Говорю тебе, говори так, как я говорю. Господи, ну я не могу быть идеальной для всех. Хочу материться, матерюсь. Хочу орать, ору. Вот убери эту челочку с красным, с синего. Спасибо, спасибо, спасибо. Ты работай. Я и так работаю. Вы расстались с Лешей в данный момент? Нет. Включи эту песню Fly. Fly? Спасибо, спасибо, улечки сладкие. Спасибо, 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 спасибо. Гродно, Беларусь, привет вам, Гродно, малыши, карандаши. Хотите его покрутить того, кто сегодня выпил бокал шампанского и ушел куда-то в мир иной? Не, на самом деле, такие люди тоже встречаются, знаешь, там... Губки помочил, оказался резко пьяным, пищу там понюхал, ушел в мир иной. Но вот это все про нее. Но вот это все про нее. Люба, Люба, хочешь ее пищу понюхать, в мир иной уйти? Говорит, типа не шали. У Короче, тебя зубы кривые. Нет, они ровные. Ровные? Вы мои видели? Она не одна такая. Не, на самом деле, вот кривые зубы... У Романовой. Это уже, ну, на самом деле, проклятие. Так жить нельзя. Вот мой... Прошу у вас совет. Дорогие мои подписчики, пожалуйста, напейте... Напишите мне лучшие таблетки, которые можно выпить, в каком количестве их нужно выпить, чтобы я раз и навсегда ушла из этой жизни. Ведь жизнь с кривыми зубами – это очень сложно и практически невозможно. Ой, Milky Way, прости, пожалуйста, я украла твою майку. Прикинь, прикинь, я, короче, украла. Я же воровка. Когда ты будешь ставить капы? Блять, вы меня так заебали, сука! Отвали, пошла вон от моего бокала. Бокал, вот твой бокал. Нет. Вы поняли, она напилась, она у меня бокал отнимает, понятно? Ровно налито. Не буду ничего сохранять. Смысл для вас это сохранять, если вы при каждой возможности поливаете в меня грязью? Нахуй мне это надо? Вы что, шутите, что ли? Ладно, пошла я. Все, люблю хороших людей в своем...